Вот сегодня такая вот прекрасная контрастность. Вот Роланд приехал к нам в гости с Германии. И мы с ним идем на пляж. Сегодня такая небольшая волна. Погода, солнце светит, температура. Да, скажи на немецком еще что-нибудь для своих подписчиков. Что, я должен говорить по-немецки? Конечно. Если я говорю по-немецки, то никого не понимаю. Да, ну твои подписчики поймут тебя. Да. Знакомо? Здесь не привыкать. Да. Это он, чистокровный немец с головы до ног. И он скажет, если я говорю по-немецки. Страна dem Land der Juden. Und wir sind hier auf dem Weg zum Strand und wollen uns schön baden im Mittelmeer. Это вода Средиземное море. Температура 29-31 градус. Вот так хорошо. Теперь лучше по-русски. Да. Мы идем с Роландом. Да, на вот такой вот пляж наш. Вот такая вот восточное побережье Средиземного моря. Вот. Да. Ему нравится здесь. Да, конечно. Это называется Алимовский пляж или пляж Три Пескаря. Там он есть оборудованный пляж, но дело в том, что там он затишный называется, и он по дням работает. Такая сегодня прекрасная погодка, и водичка изумительно чистая. Вот Роланд. Так, Роланд впервые заходит в воду. Сезон сентябрь 2023 года. Роланд героически преодолевает, понимаешь, вот так он говорит, да? Вот. Вот так вот. Как водичка? Отлично. Отлично. Что смеетесь? Отлично. Так как я сказал, победа за нами, да? Так выглядит под водой немец. Чистокровный приближается. Это не Балтика, блин. Где? А вода? Ну да, ну там... Не так жарко и
Ну да. Полина плавается только шляпкой. Главное, скоты, чтобы он туда не ходил. Ну да, поплыли туда. Идем, Роланд, пойдем сюда. Дорожку на песочек Водичка как слеза, чистейшая. Под водой камера. Чистокровный немец под водой. Просто здесь песок, мы знаем все, где что находится, где камни, где что. Вот. Теперь он А здесь говорит вот, видишь, по-немецки. Белый-белый песочек и вот такая вот вода такая чистая, как слеза вроде. Хорошо. Камера работает? Да. Я вижу красный свет или... Говори. Да, значит, если я, wenn das Licht brennt, dann kann ich sprechen. So sage ich das immer zu Hause. Aber hier bin ich nicht zu Hause. Hier bin ich im Mittelmeer, bade mich schön. Da Sili hält die Kamera. Bloß die Füße, hier sind die Verteidiger wahrscheinlich hier. Und naja, beißen ab und zu in die Füße, das ist natürlich nicht angenehm. Und aber das Wichtigste, Vassili, dreh dich mal um, dass man Haifa sieht. Haifa ist ein sehr schönes Nest. Und ich möchte sagen, von dieser Seite sieht Haifa aus wie Kerch von Norden aus gesehen. Это очень прекрасно. Нравится. Das ist sehr schön und das gefällt mir. Aber die Das war ein kleiner Moment aus dem Mittelmeer, wie herrlich wir uns hier baden. Ja. А вот здесь Чистокровный хохол предупреждает чистокровного немца, где опасные места в море. Камера отличная, работает под морем и над морем. Поэтому здесь очень безопасно, во-первых, очень безопасно. А во-вторых, здесь нету большой волны и нету в Средиземном море очень опасные подводные течения. Да? Да, очень большие подводные течения. Тебе утром было видно, я не знаю, ты не захотел снимать. Их даже видно, когда вот утром тихо-тихо, на волны нету, а их видно прямо, как эти течения движутся, да. Очень интересно это дело. Так,
Василий, я чуть-чуть обратно. Да, да, да. Хватит, на пару моментов хватит. Надо немножко тебе посахарать. Не, не сильно, а почему? Чуть-чуть, минут 10-15. 20. Международная культура в Питере по-прочему в Москве. Ну да. Это же была, Там. это же была блестящая столица. Да, да. Столица. Там же были такие дворцы. Все вельможи жили. Знаменитые. Не, Москва тоже, там есть очень хорошие дворцы под Москвой. Да? Ну, да. Ну вот где дворец Шереметьево, это Кускова, там, и Абрамцева, там. Ну много там театров было много. И именно немецкую там и Не надо. Чуть-чуть. Чуть-чуть позагорал. Все. Я положил туда. Ты сказал? Вы sollen Карта показывает еврейский город Хайфу. Так все, чистокровный с головы до ног немец покупался в Средиземном море. Ты сказал, что мы находим на восточном побережье Средиземного моря. Восточное побережье. Ja. So, und nun mal ein bisschen auf Deutsch. Damit auch die Deutschen ganz genau wissen, wo wir uns befinden. Wir befinden uns auf der östlichen Seite des Mittelmeeres und östliche Seite ist Israel in der Stadt Akko. Und jetzt schwenkt die Kamera auf Haifa. Das ist eine ganz hervorragende Stadt. Mir gefällt die Stadt sehr, besonders wenn sie abends beleuchtet ist. Und ich muss immer wieder Ähnlichkeiten feststellen mit der russischen Stadt, mit der ältesten russischen Stadt, Kertsch. Kertsch Всё, und Haifa хватит. ist meine